Народ, привет! Приехали с коллегой на техническое обслуживание в компанию Мираторг, город Брянск. По заявке машина у нас стоит, не включена. Клиент сказал предварительно, что вышли из строя подшипники. Я 3 раза уточнял, какие. Никто мне их не уточнил. То есть в двигателе или подшипники ступицы барабана. Соответственно, приехали. Сейчас покажу. Машинка выключена. Вот такая вот надпись. Машина не работает. По факту оказалось, что просто изогнули стены и цеплялись за барабан. Причем при пустом барабане этого не происходило. При нагруженном и при больших оборотах это происходило. Стены мы поменяли. И так как все-таки посторонний звук сохранился, сейчас будем менять подшипники в двигателе. Вот он, двигатель. Так, ну все, народ, сейчас напрягли. Нагреваем, стаскиваем. Сейчас упадет? Да, сейчас упадет. Но он аж горячий еще. Ничего страшного, может расколется пополам, разлетится. Я все. ее Сейчас пока держу, да. Все. Что хотел вам еще показать. Вот на электролюксе, на двигателе, да, есть вот такая пластина крепления защитного кожуха, которая закрывает полностью вот таким образом фишку. Соответственно, для того, чтобы поменять подшипники в двигателе, кроме как разрезать ее, надсечь, ну, невозможно этого сделать. Я не знаю, либо разбирать фишку. Вот это поворот! Фишку разбираешь, разъемы потом шевелятся, и нормального контакта нет. Поэтому сейчас мы его безжалостно режем, разгибаем, разбираем. Вот сейчас отогнем, потом вообще, наверное, вырежем сегментом, чтобы можно было спокойно в дальнейшем менять подшипники на моторе. Казалось бы, вообще скукота, вообще ничего интересного, замена подшипников в моторе, да? Но вот как бы к заднему подшипнику мы подобрались, а с передним еще предстоит разбираться. Иди сюда, мерзавец, негодяй. Ситуация такая, что он не ну, крышку мы не можем снять. Вот сейчас будем пытаться еще греть крышку. Потому что съемника у нас такого нет, чтобы с внешней стороны отсюда захватиться аж через всю крышку, вот так. Этот мы сняли, задний, как я и предполагал, без каких-либо проблем. Единственное, внутри вот такие полосочки. Такое ощущение, что запрессовка идет как бы в заводских условиях, каким-то гидропрессом. И идет, видимо, очень туго, потому что, в принципе, съемник сейчас шел прям так. Не сказать, что легко. Да, и на самом вале тоже какие-то насечки. В общем, сейчас будем придумывать что-нибудь с передней крышкой. Так, народ, в общем, как там говорится, свинья везде грязь найдет. Или здесь, по-моему, другая должна быть поговорка. Ну, в общем, без работы нам всегда скучно. Верхнюю крышку мы так снять и не можем. Вот, сейчас трехлапый съемник пытаемся приладить. Я думаю, что нет. Я вижу уже, что он будет соскакивать. Но у нас есть скрытое оружие. Большой секторный съемник. Вот, он 100% подойдет. Вот, стучать не хотим, потому что я уже постучал и уже успел зазубрину оставить на валу. Ну, кстати, Константин, поэтому, позвольте сказать, что вы немножко не правы. как обычно, блин. Стоит сотрудника оставить 1 на 1 со сложным механическим устройством, он начинает ломать мне полностью всю сюжетную линию. Ладно, шучу, на самом деле, реально, вот сейчас пока разговариваю, пошел, И даже все нормально. Так, подшипник. Пружинное колечко. Подшипник крутится, но такой свистящий, хрустящий звук присутствует. Вот, сейчас, в общем, его снимаем, ну и дальше по старой схеме. Что, не идет? В общем, без ВД-40 вообще никуда. Как только я хочу сказать гадость, у Мишки все получается. В общем, вывод какой? Нужно постоянно говорить гадости.
Все, красота. Сейчас зачищаем, нагреваем подшипник и насаживаем его. Подшипники взяли ФКЛ сербские. Кстати сказать, на подобных движках 6307 стоят подшипники. Взяли с пластиковыми заглушками, с пыльниками. Потому что лично мое мнение, что они работают потише немножко, чем с металлическими. Сел? Да? Буквально один неловкий удар, и посадочное место вот здесь вот, конечно, камера не передаст. Не, ну ты индеец, я балдёг. Но заусенец уже вполне себе солидный. Вот поэтому я всегда за то, чтобы лучше потянуть съемником и нагреть, чем стучать кувалдой. Все, сейчас греем второй и сажаем. Поехали. Все? Да? Выбили сейчас шпоночку, полирнули посадочное под шкив. Вот, сейчас шпонку устанавливаем на место и все. Давай, Мишань, вкладывай. Я думаю, сейчас эта игра называется «Попади крышкой в подшипник». Сейчас была, короче, смешная ситуация. Шкив взяли, короче, начали его нагревать. Вот, а потом Мишка говорит, а может сначала двигатель соберем, верхнюю крышку оденем все-таки. Было бы весело, сейчас сначала бы шкив одели на ротор, а потом пришлось бы его снимать, чтобы одеть верхнюю крышку. Ну, в общем, как обычно, крышка не лезет, крышка чугунная, стучать боимся, поэтому рабочая схема. Может, стрелки сразу совпадай. Все, от руки, ребят. Представляете, вот этот двигатель держится на 8 болтах М8. И каждый раз замена двигателя — это игра в меткость. То есть, чтобы попасть хотя бы 2 отверстия, это, блин, такая песня. Сейчас будем запрессовывать шкив, греем 2 горелками. Поехали. Прицеливаемся и пробуем. Не, молотком. Совсем забыл, мы же в прачечной находимся. Здесь весы есть для взвешивания белья. Взвесим, сколько мотор весит. И вот посмотрите, какого размера, кстати. Вот просто для сравнения моя ладонь. А весит просто как чугунный мост. И стоит столько же. Еще хотел дать совет, как поддерживать здоровую атмосферу в коллективе на прачечных, которые вы обслуживаете, и отношение к вам как к человеку. Сушильный барабан Электролюкс, да? Дверку отпускаем, и она начинает закрываться. Оператор наклоняется и потом поднимает голову и бьется об дверь, которая в этот момент закрылась. Что нужно для того, чтобы устранить эту неисправность? Просто выставить по уровню сушильный барабан. Но во многих прачечных люди годами бьются об эту дверь, матерятся, и вы, как следствие, плохо относятся к сервисным инженерам, которые их обслуживают, и вообще к миру в целом. Сейчас мы устраним, это буквально 30 секунд. Ваш покорный слуга только что вылез из труднодоступного места. Смотрите, сейчас у нас все прекрасно. Дверь стоит на месте, никуда не закрывается. Так, ребят, еще такой момент. Подошел персонал, операторы машины, говорят, машина постоянно пишет «нет слива». Вот. Я сначала начал думать, что произошло. Может быть, надо калибровать там датчик уровня, или может что-то забилось, разбирать канализационную трубу, или что там это. А за день до этого так случилось, что мы меняли сливной клапан новый на Электролюксе. А как вы знаете, он у Электролюкса он пневматический, то есть он выглядит в виде плоской резиновой лягушки и поджимается снизу пневмоцилиндром. Вот. Поменяли. Запускаем машину, машина выдает ошибку «нет слива». А оказалось, что просто не до конца натянули патрубок сливной с клапана, и проходное сечение на нем заужено. Поэтому сейчас здесь делаем то же самое. Вот он, сливной клапан. Сейчас вот эту
проходную часть мы ее натянем подальше, и он будет у нас сливать нормально. Так что на будущее имейте в виду.